Генетический материал – весьма ценный товар, поэтому беззащитные жители фавел стали для Блэквуд настоящей золотой жилой. Найдите и уничтожьте все силы противника в этом секторе. Пошли, пошли! Снял стрелка! Продолжаем движение! Стрелок убит! Повторяю, стрелок убит! Стрелок убит! Контрольная точка. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Стрелок нейтрализован! Стрелок убит! Повторяю, стрелок убит! Стрелок убит! Впереди Джаггернаут. Уничтожьте его. Достигнута контрольная точка. Боезапас пополнен. Стрелок готов!
хорошо постарались, но это еще не все. Ждите дальнейших инструкций. Мы получаем информацию от особняка о многочисленных отрядах Блэквуд в вашем секторе. Уничтожьте столько врагов, сколько сможете. Граната! Снайпер готов. Пошли! Стрелок убит. Повторяю, стрелок убит. Контрольная точка. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Снял снайпера. Вперед!
Снайпер нейтрализован. Кидаю гранату. Граната пошла! Стрелок мертв! Идем дальше! Стрелок нейтрализован! Мы привлекли их внимание. Теперь нужно Снайпер уходить, убит. пока сюда не прибыли целую армию. Снайпер убит. Садитесь в вертолет. Снайпер готов! Пошли! Вражеский снайпер убит! Граната! Отлично сработано. Приготовиться к эвакуации.